Всем привет, с вами Данил. Сегодня будем играть в Roblox. Режим Plane Simulator 2 Story. Давайте зайдем в ожидание и будем ждать. Опа, начало. Вот мы прогружаемся. Нет, спасибо. Что здесь надо делать? Я здесь еще ни разу не был. Ну, например, давайте займем свое место. Вот оно. Вот. Будем чего-то ожидать. Здравствуйте. Так, мы уже все поняли. Ага, это Келли. Она будет нашим пилотом в этом полете. Она приветствует нас на 991-м самолете презентабельном. Так, что там? Ага. Потеряли мы контроль над самолетом. Ну, мы уже сели. Угу. Большая турбулентность сейчас будет. Посмотрим, что там за окном. Не в самолете. Почему-то без крыльев. О, как меня колбасит. Господи. Не знаю. Итак. Надо перейти в другую комнату. Вот, кстати, открылась дверь. Итак. Вот, где-то здесь. Нет? Как они туда попали? Так, вот, агенты. Воу. Что? Нет, спасибо, я лучше сяду. Не успел я добежать. Я лучше сяду. Стоп. А где все? Там, что ли? Да, там. Ой, я говорю. О, здрасте. Здравствуйте. Дайте уже пройти. Угу. Давайте их инструкцию получим. Давай, погнали. Все, погнали. Угу. Через пару минут идет президент. Что мы должны знать? Да?
Надо исследовать их инструкциям. Нет эмоций. Ну. Блин, я пролил все. Черт, валим отсюда. Нет, не то. Да, там же была ванна. Там была ванна. Где? Возьми швабру. А, вот швабра. Быстрей, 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 быстрей. Давай, давай. Отлично. Блин. Сорян, конечно. Я выше этой девочки. Ну ладно. Погнали. Так, мы уже в обеденной комнате. Вот сам президент. Это кто? Рональд. Он очень злой даже сейчас. Может, поняли. Президент. Круто тебе. Наверное, много роботов. Да, мы герои, а я сюда только зашел. Ну ладно, чувак. Можешь включить плазму? Оу, черт. О, повар. Да. О, ее тоже сейчас выбросят. Ладно. Мы пойдем с тобой. Чтобы... Оу. А. Быстрее, иначе тебя исключат из этой компашки. Окей. Кукуруза. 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 Давай. Черт, она не успела. По-моему, за полминуты невозможно что-нибудь приготовить. Все, минус одна девочка. Я хочу вместе с президентом. Черт, я хочу вот. Вкусненький супчик. Отлично. Когда мы уже будем есть? Отлично. Надо, наверное, быстро еще съесть.
чтобы не получить по щам. Ну давай. Покушаем. Чуть-чуть. Все? Так быстро? Стоп, а как мы все сделали? Не съели. А я хочу сюда сесть. Значит, это нельзя, а здесь? Да, можно. В компьютерной комнате? Ура! Это моя любимая комната. Компьютер-рум. Пошли сюда. Это, наверное, бизнес... А, нет, это не то. Так это надо туда, наверное. Я просто вообще не знаю. Вот компьютер-рум. Правда, это ноуты. Кибернетическая атака на ноутах? Серьезно? Я здесь буду. Я буду отдельно. Знаете, на этом ноуте будет обрабатываться кучу времени. Так. Нужно зеленым. Опа. Опа. Все. Отлично. Да. О, бедрум. Я хочу. Вот. Туда тоже я хочу. Нет, я хочу туда. К пилоту. Здрасте. Нас это вообще не смущает. О, давай поспим рядом с президентом. Опа. Я могу что-то там увидеть. Окей, надо найти. Надо найти ключ, наверное. Опа. Ура, я нашел ключи. Отлично. Отлично. Давай, открывайся. Ай-яй-яй. Все, давайте спать, наверное. О, прыгаем. Да, можно поспать. Ну, как бы... Ну, как бы синими. Можно мне выйти, пожалуйста? Мне надо в туалет, вот срочно. Давайте в туалет спасибо. Нет. Нет. Это что? Это хим. Это записки. Так тут записки. Блин. Я сейчас пропустил. Можно выйти, дайте выйти. Эх, ну как-нибудь соберу на видео. Ну или не на видео. Все листовки. Ну что там за окном? Ничего. Угу. Уже поняли. Не можешь уснуть? Как будто бы мы можем уснуть. Кутан? Что это такое кутан?
Кутон. Что такое Кутон? Оу. Оу, щит. Это монстр. Мы уже поняли. Все, бежим отсюда. Бежим. Вы идиоты. Воу. Воу. Беги. Беги, давай. Давай. Господи, боже мой. Я здесь один. Куда бежать-то? Беги. Куда бежать-то? Все. Вот сюда. Какие-то кнопки. Какой-то. Все, я взял эту листовку. Ну типа все. Воу. Почему у меня жизнь остановилась? Какой-то телефон. И записочка. Мы? Кто мы? Я здесь один. Воу! Континент. Нет, спасибо. Ладно. Давайте теперь со всеми листовками, наверное. Ну да. Почему бы и нет? Эй. Вот все. Мы загрузились. Так. Опа. Скоро уже начинается игра. Вот, мы уже начали. Нужно собрать все записки. Да, нужно. Мне нужно объяснить. Ой, я на самом первом месте. Не, потом сяду. Вот здесь записка будет. Не, я сяду. Как и остальные. Да, еще раз здравствуйте. Чувак, это для тебя? Вот место для него. Ладно. Все, на другой сяду. Ага. Я там вообще не могу сесть. Я, наверное, пропущу эти моменты. Ну, давайте встретимся. Итак, я вот где-то очутился. Это, по-моему, как раз таки ивент. Нужно найти тыквы. Так, пол нас не бьет, это отлично. Ну или это не ивент. Так, вот первое. Опа. Ой, отстань, Опа, еще тыква. Опа. Воу, это что было? Ай-яй. Это больно. Видите тыквы? Не-не-не-не-не-не-не.
Нет, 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 нет. Нет. Фух. Ну, за мной. Да опять. Опа. Еще тыква. Так, за мной никого. Отлично. Так. Опа, еще тыква. Давай. Опа, последняя. Где последняя? Ай-яй! Надо будет смотреть почаще. Почаще за спину. Так, вот последняя. Нет, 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 нет. Все. Да, я выжил. Фух. Эй. Счастливого Хэллоуина. Спасибо, спасибо. Правда, я вот отмечать не буду. Ну ладно. Ну что ж, наверное, на этом мы закончим. С вами был Данил. Всем удачи, всем пока-пока.